На каникулах школьная республика Колокол организовала для параллели 5 классов шоу-квест. Ребята узнали много нового из области естественных наук. Сегодня мы, ребята из правительства Колокола, подготовили для вас игру «Веселый паровозик». Послушайте правила игры. Каждая команда получает свой маршрутный лист. На нем написаны станции и номера кабинетов. В конце мероприятия мы встречаемся на станции «Спортивная». Прежде чем начать, мы хотели бы с вами познакомиться. Представьте свои команды. Наша команда «Тигры». Девиз нашей команды: «Тигры смелее всех, и в борьбе их ждет успех». Ракета всегда летит вперед и никогда не отстает. Торнадо! Быстрее, выше, сильнее. Ноября в нашей школе прошел День толерантности. В этот день ребята принесли обведенные на бумаге ладошки. Они заняли место на нашем дереве толерантности. И мы очень надеемся, что добра и понимания у нас станет чуточку больше.